Итак, здравствуйте. Этот, скажем, видеоурок я назвал руководство по установке настройки редкала для чайников. Итак, значит, открываем браузер, переходим по ссылочке, которая находится на сайте, на Яндекс.Народ. Там скачиваем файл редкала. То есть вот он. Будем сюда числа скачать туда-сюда. Так, все. Потом, значит, после того, как мы его скачали, значит, начинаем его устанавливать. То есть вот он у меня скачанный. Значит, приступаем к установке. Так, спутник это нам не надо. Начать установку. Так, нам не надо. Начать установку. Так, язык русский. Окей. Далее. Все, принимаем условия соглашения. Далее. Папка установки, далее. Так, далее. Ярлыки он создает у нас. Так, запустить. Значит, готово, да? У нас вылазит вот такое вот окошечко. У меня же есть аккаунт или я новичок, создать сейчас. Щелкаем создать сейчас аккаунт. У нас открывается вот такая вот штука. Регистрация. Значит, пишем сюда, допустим, имя аккаунта, да? Ну, допустим, мы напишем 1, 2, 3, 4. Ну, неверно так. От 5 символов, значит 5 поставим. Ага, используется. Значит, напишем мы, что напишем? Так, английский, значит, напишем. О. Так, ник. Ну, ник мы напишем, допустим, ник мы напишем. Заблудился в клавиатуре. Вот так, допустим, да. Пароль. Ну, пишем пароль там. Так, повторяем. Пароль. Электронная почта. Адрес электронной почты. Ну, там. .ру. Так, и значит код с картиночки, да? Код с картиночки у нас будет 0. Так, принимаем, регистрируемся. Стоп. Код с картиночки неправильно, значит не 0, а О. Регистрируемся. Так, все. Ник Евгений, пол мужское, дата рождения тын-дын-дын, ставим. Страна Россия, Russian Federation. Где у нас Russian Federation? Так,
страну. Ну, тут можно аватара себе загрузить, там какого-нибудь, ну, то есть картинку, да. Ну, допустим, ладно, мы не будем его завершить. Значит, завершили мы процесс регистрации. Сейчас у нас должна открыться, вот, открылась. И, значит, сюда пишем пароль. Так, запомнить автоматический вход и входим. Так, вот вошли мы, значит, на... Теперь нам надо ввести ID. То есть ID нашего канала. Так, вот ввели мы ID, короче, и приконнективаемся к нему. Вход в группу предназначен только для участников. Значит, послать запрос. Вы посылаете запрос на наш ID канала. То есть, ну, тут пишем что-нибудь там. Нет, не так. Вот, допустим, и входим. Так, вот. Не получается. Еще раз попробуем. 30, 16, 363. Входим. Запрос. Отправить. Так, теперь, значит, что мы делаем? Так, мы сейчас входим. Так, выход из программы. Сейчас, значит, входим и выходим. А зачем я вышел? Идиот, потому что. Так. Так, там у нас запрос отправлен. Сейчас, значит, я зайду со своего аккаунта и подтвердю запрос. Так. Так, все, войти. Так. Значит, мои группы, клан 39. Подключаемся, значит. Подключаемся. Вот мы нашли вот так. Одна заявка, Евгений. Так, принять. Все, поздравляю. Окей, ваша заявка принята. Окей, то сворачиваем. Теперь переходим. Стоп. Эту сворачиваем. Переходим сюда. Значит, посещаемой группы нету. Моей группы клан 39. Заходим. Значит, заходим на канал. Так, вот мы зашли на канал. Вот у меня так. Ну, тут дын-дын-дын-дын-дын-дын. Все, с этим разобрались. Так, теперь, как вы видите, чтобы говорить здесь, надо, нажать клавишу Ctrl. Вот у нас написано. Нажать, говорить, нажмите клавишу Ctrl. Вот, то есть я нажал и могу говорить спокойно, да? Так, чтобы нам этого не делать, нам надо, короче, нажать на эту кнопочку. Чик. Все, у нас стоит активация голосом. Так, настройки активации. Нажимаем сюда. Параметры жмем. Вот, пожалуйста, у нас тут все настройки. Вот голосом, ручная настройка. А здесь активация. Все, принять, окей. Окей. Все, вот, пожалуйста, у нас настроечка готова.
Так, значит, на этом наш видеоурок закончен. Все, кому непонятно, обращайтесь, подключайтесь, выходите на связь. Все, всем спасибо за внимание.